Ми продовжуємо далі. Наш гість відомий підприємець Геннадій Балашовий. З ними поговоримо про те, як слід реформувати країну. Доброго ранку, пане Геннадію. Здравствуйте. поговоримо з вами про гроші. Звісно, от ну є різні підрахунки, і говорять про те, що попередня влада крала щомісяця ну величезні суми, мільярди доларів. Чи є якась можливість повернути ці кошти? Чи принаймні ну, зробити так, не. щоб таких втрат не було? Звісно, ні, треба перестати уже зсилатися на папірі. Как они раньше говорили, сейчас новые говорят, предшественники. В общем-то, что тогда крали, что сейчас крадут на наших глазах, потому что сама система власти не изменилась. Мы оставили все институты власти те же самые, те, которые распределяют деньги. В общем-то, государство в экономике находится так процентов на 50 плотно. И эти 50 процентов контролируются как раз с государственной казны. И, соответственно, для того, чтобы работать бизнесмену, надо платить. И все эти дотации, откаты возврат НДС, оно все осталось на месте. И эта власть их не поменяла, даже больше она усугубила, потому что она ввела дополнительные налоги некоторые. Не обещанное снижение налогов не произошло. И, в общем-то, видно, что у этого правительства нет видения, как сделать так, чтобы гражданин Украины стал богатейшим гражданином мира. Но в этих действиях есть такая логика. Ну, не так поясняется, что в умовах нынешней тяжкой ситуации, повязанной с військовым, если можно так сказать, станом, эти действия Чи это только пояснення? Это объяснение. Вы правильно сказали. Войной сейчас можно прикрыться. Но если бы начали заявлять и делать... Ну, например, закрывать государственные монополии. Например, изгонять государство из экономики. А, например, снижать налоги. Ну, реально снижать. Например, отменить налог на добавленную стоимость. То есть, многие вещи необходимо делать довольно-таки резко и быстро, чтобы в Украину пошли деньги. Потому что для Украины главная проблема сейчас не война, а то, что сюда не идут деньги. В принципе, не идут деньги. И раз сюда Другая, не идут деньги, и у нас их нет. Вы на увази, внутреннюю и внутреннюю, и внешнюю. Дело в том, что наш предприниматель на сегодняшний день является правящим классом. Вот обычный предприниматель, который должен создавать рабочие места, должен э, производить какую-то продукцию, придумывать бизнес, причем новейший бизнес, для него не созданы условия. Сегодня созданы условия только для номенклатурного капитализма. То есть люди в государственной кормушке, они моментально превращаются в капиталистов и продают нам всем ненужные услуги. То есть придумывают лицензии, придумывают пошлины, придумывают всевозможные бред, на которые люди тратят деньги. А государства, которые ставили задачу быстро выйти из кризиса, обычно снижали налоги. Я всегда привожу пример Дубая, который за 30 лет с верблюдом на Мерседесы пересели граждане. Сингапур за 30 лет, то же самое произошло, экономический бум. И сегодня ВВП Сингапура, по-моему, 57 тысяч долларов на душу населения. А это была отсталая такая азиатская страна. И штат Флорида процветает в Америке, у которого 7% налог и все, больше никаких других налогов нет. И для Украины необходимо простое налогообложение 5-10. Вот система 5-10, она как раз избавляется от 80% чиновников, она избавляется от пошлин, акцизов, от налогов и оставляет два простых налога. 5% с продаж, которые вы платите ну так, в магазине и 10% цитеза. социального налога. Денег в стране полно. И мы видим, что. мы вообще их из тени, самое. Они сами они... выйдут. А тогда они выйдут. Они начинают работать. Сегодня огромное количество денег в диванах под матрасом лежит, в том числе у огромного количества чиновников. Я знаю, что в Киеве есть даже целые комнаты с деньгами спрятаны. потому что вот они лежат. И чиновники, которые бывшие, да и не начали, они не могут ими пользоваться, они не могут инвестировать. Они даже себе часто. В обих, так да. Думали, а ты... вот дайте полную амнистию, разрешите свободное хождение, валют, разрешите здесь свободный бизнес. І сюди хлинуть деньги, причому не только з Європи, но и з Росії. Олігархи Росії побігуть в Україну ділянки своїх власних коштів їх легалізації. Але тим не менше, ви вже сказали про гроші. Тут питання хабарів знову ж таки виникає. Якщо старі схеми працюють, яким то чином реалізується? Хто тепер стоїть на? Е... топ этого харчевого ланцюжка? Но ну, мы убрали олигархическую партию регионов. Сейчас олигархическая партия бьют у власти. Они практически все ключевые посты. Я часто общаюсь с депутатами в парламенте. Они говорят, наконец-то начали ходить деньги по парламенту. Наконец-то можно платить деньги и получать какую-то должность. Все лоббируют свои должности, начальников милиции, начальников районов. И, и все начинают рассаживаться обратно. Фактически те же самые люди начинают перекрашиваться и рассаживаться по этим местам. Потому что иллюстрация Майдана Например, занялся иллюстрацией людей. А нужно иллюстрировать систему. Если мы иллюстрируем систему всю, то тогда эти люди потеряют просто работу. Не будет чем заниматься. Например, чем будет заниматься при системе 5.10 таможенный э, начальник? Да нечем ему будет заниматься. Лови оружие, лови наркотики, все остальное свободно переезжает через границу. Чем будут заниматься валютчики? Да ничем. Свободное хождение валюты и евро э, вместе с гривной по стране. Чем будет заниматься НАК Нафтогаз Украины? Да его вообще не должно быть. Потому что напрямую заключаете завод договора с Газпромом и сами решайте вопрос. А население уже как-нибудь будет питаться газом внутреннего и добычи. Но вы уже начали про это говорить, а хотелось бы докладнейше. Какие реформы тогда нужны Украине уже сейчас? Такие, реально можно сделать в этих конкретных условиях. Оно Моментально можно отменить налог на добавленную стоимость. Самый коррумпированный налог страны. Формально уменьшится э, надходжение до бюджетной кассеты? Не уменьшится, не потому что будет налог с продаж заменен. То есть не будет этого возврата. Он автоматически будет взиматься и все. И тогда все одинаково платят. Потом нужно будет просто отсекать маленькие мелкие налоги, которые приводят, опять же, к коррупционным схемам. Второе, необходимо сейчас уже обрубывать все дотации, все добавки, вот, допустим, за солнечную энергию, вы знаете, что мы платим 5,20. 5,20 за киловатт. То есть... Атомная станция выдает за 40 копеек, тепловая выдает за 80 копеек, а в это время доплачивается на бизнес с Клюева 520. Хорошо. Вы, когда что прибрати дотації, это звучит очень страшно. Если сказать то на може может правильно не понять. і я перш за все, что в них заберут, певні ну, додатковые кошты. Як правильно все сделать сегодня? тут очень Ох... важное питание правильного інформування. Когда вы дали свободу людям, да, вот как произошли реформы в Грузии, а они сказали, мы делаем, государство делает для вас быстро, и но не дает вам ничего. Но зато вы быстро можете зарегистрировать компанию, вести здесь бизнес, получить права. То есть любую справку государство вам автоматически делает и не участвует в экономических схемах. Почему вот главным лозунгом партии 5.10 является государство вон из экономики, вон из нашей жизни. И если мы сами наведем порядок между собой, и очень быстро. Но тем не менее, что в Грузии далеко же не все задоволены результатами реформ. Да, те люди, которые привыкли к иждивенчеству, они обычно недовольны такими реформами. Но иждивенчество как раз и надо прекратить, потому что мы только думаем о том, что если у нас много иждивенцев, мы их оплачиваем, мы даем какие-то дотации, например, поддерживаем шахтерскую отрасль, да, там, в уголь. На нее постоянно выделялись огромные средства. В результате э, директор шахты ездит на Феррари, покупает себе в Монако дворцы, а шахтеры как жили, так и живут. На самом деле эти деньги просто... Но самое интересное, уголь, который они добывают, они складывают на склад и не могут его продать. Вы считаете, еще можно дотационные галузи и дотационные регионы заработать самодостатнему у финансовому значения? Если вы дадите свободную систему хождения валют, отмените налоги, сюда хлынет столько денег, что нам будет чем заняться. Дело в том, что я и людям советую, что не ищите работу, не ищите бизнес, ищите деньги где вы можете заработать деньги, помещайтесь в денежную среду. Вот Украина, как вот государство, находящееся между Россией, Азией там, и Европой, оно должно быть в денежной среде. То есть через нас должны деньги ходить без трений. Товары должны ходить без трений. Люди должны взаимодействовать без трений. И если мы уберем эти трения, мы очень быстро станем богатыми людьми, а те люди, которые сейчас иждивенцами являются, начнут работать. В этом контексте децентрализация власти, насколько она необходима, и как она должна происходить? Она обязательно. У нас есть, естественно, разделение на области. Больше, конечно же, финансов на области. И при такой системе люди будут, естественно, мигрировать. Потому что сейчас период такой, что может, например, заводы закрыться, да, там, на юго-востоке. но значит, люди должны поднимать свои задницы и переезжать там, где можно зарабатывать деньги. Возможно, менять совершенно... Э... А что будет с теми регионами, процедуры? Во многих местах Украины не должны были жить люди. Потому что, допустим, вокруг шахт селили людей в этих поселках. Там, в принципе, принципе, люди не должны жить. Там плохой климат, там грязь, и ничего они не построили. Сейчас шахта, допустим, закрывается. Ну что сидеть возле этой шахты? Надо переезжать в более благополучные районы. Ничего страшного, сейчас весь мир переезжает в большие мегаполисы. В общем-то, население мира постепенно переселяется в эти большие а мегаполисы. В а вы потужности инших мест дозволят вытрамать ось такую навалу? Ну мы с вами фантазуем, мы робуем такие гипотезы. Дозволят? Нет, здесь же есть страны, которые прошли этот период. Они через, проходили через производство и превращались, вот, допустим, в Гонконг. Он прошел через то, что они свободно занимались производством, но постепенно они пришли к тому, что в современном мире они занимаются в основном услугами, финансовые, торговые, транспортные услуги. 96% экономики в услугах. Кстати, интересно, что при такой экономике обычно больше зарабатывают женщины. Ну, це взагалі дуже приємний варіант для тих, хто шукає роботу, але поки що цього не маємо. Давайте поговоримо ще про парламентські вибори. Чи вони Мам. наскільки а, реальні сьогодні? Чи вони потрібні? Адже деякі кандидати, а, ну в принципі, деякі політики не надто зацікавлені в тому Ну, обіцяння майдану. на октябрь выборы я думаю что они состоятся В всяком случае президент который выиграет выборы обязан будет распускать парламент не знаю как он это будет делать но если он этого не сделает у него рейтинг сразу покатится к нулю и, кроме того нужна перезагрузка власти потому что ну, половина регионалов там продолжает сидеть и, и мешают всячески развиваться в стране поэтому я думаю что выборы пройдут но людям надо научиться уже искать свою партию свою идею вот там, допустим, я проповедую идею отмены налогов на территорию Украины, чтобы сюда пошли деньги. Да? Кто-то проповедует коммунистическую идею. Люди, в принципе, должны научиться выбирать идею. Сегодня дело не в политиках, а дело в том, что политик этот будет делать, когда придет. А, якщо новий парламент не буде виконувати тих функцій, які на нього покладені, ну принаймні тих сподівань, наскільки він виправдає себе в новому Я Україну? думаю, що нас чекає 2-3 розпуска парламенту до приходу достатньо сильної лічності, яка буде серйозно робити реформи через колено. А, наскільки це може вразити економіку? Чи... Ну, на економіку на сьогоднішній день власть не влияється. Это хороший да. нет, Власть сейчас только перекрывает денежные потоки. Экономика, мы предприниматели уже давно живем без государства. Многие не платят налоги, многие не обращают внимания на то, что творит государство. На самом деле от власти сейчас зависит только олигархическая верхушка. Средний, малый бизнес, нам тяжело, но мы работаем уже как-то без государства. Решаем вопросы там, на низовом уровне, договорились. От нас государство сейчас уже ничего не получает. Хиван, и есть такой проблемой концентрация влады в одних руках. Ну, навіть при умов измены конституции и сегодня не это просто... не произойдет в течение двух лет концентрации власти раздрай в парламенте идеологический раздрайв. на самом деле все партии сейчас падают вниз регионы сильно упали бьют падает постепенно удар падает свобода немножко падает коммунисты падают значит должны появиться новые политики новые политические силы которые будут трендом то есть за которыми уже будут идти люди потому что сейчас наполовину электоральное поле пустое его можно заполнить. Будем верить у новых политиков, в новую сильную владу, ну, известно, в шикарное будущее для нашей страны. Дякую да, вам, что были хорошие был слова, Шикарно.